세계 복음화를 꼭 해야 될까 하는 겁니다. Говорится, что почему же мы тогда должны обязательно совершить всемирную организацию мира? 뭐 세계 복음화 안 하면 안 됩니까? 이렇게 물을 수 있죠. И мы можем рассмотреть, что разве нельзя не евангелизировать этот 뭐 мир? 237을 굳이 뭐 해야 됩니까? 이럴 수도 있죠. Или также можем подумать, что обязательно ли нам спасать страны? 아, 나도 살아가기 바쁜데 내 삶도 팍팍한데 무슨 237을 합니까? 라고 질문할 수도 있겠죠. И также мы можем задаваться таким вопросом, что мы и сами заняты своими делами, разве нам это нужно? 근데 성경을 자세히 보면은 본인의 삶이 완벽하게 된 사람들이 세계 복음화 한 경우는 없어요. Но если Библию рассмотреть, те люди, которые жили по своим делам, нету такого случая, чтобы они евангелизировали мир. 그러니까 막 경제도 넉넉하고 시간도 많고 원하는 걸 다 이룬 다음에 세계 복음한 사람들이 과연 몇 명이 됩니까? И разве сколько же людей составляют те люди, которые после того, как они добились успеха, евангелизировали? 왜 그렇게 했어요? Почему так сделали? 그거 그 내 상태를 완벽하게 만들려고 하는 것만 해도 인생을 다 걸어도 그게 부족합니다, 사실. И если мы хотим сначала свое состояние сделать очень абсолютным, это невозможно. 그죠? 내가 난 이 정도면은 되겠다 하는 데를 다 이룰 때까지는 간다. 과연 그 몇 명이나 거기에 도달하겠어요? А сколько же людей выйдет из тех людей, которые скажут, что сначала они сами свое состояние сделают? 그렇게 생각한다면 이제 나는 난 아무도 전도 안 할 거야라고 하는 것과 크게 다르지 않습니다. И одинаково с тем же, что если он скажет, что после того, как я добьюсь успеха сделать, то это обозначает, что он не будет евангелизировать. 이스라엘이란 나라 자체가 굉장히 그 척박한 나라예요. И Израиль, он уже был таким. 또 뭐 우리가 알고 있듯 아브라함을 부를 때도 아브라함의 삶이 하나도 안정돼 있지 않았어요. И также, когда Бог призвал Авраама, его жизнь тоже не была еще состоятельной. 근데 그 아브라함과 이스라엘에게 뭐라고 하냐면 너희는 복의 근원이 되고 많은 사람을 살려라 이렇게 얘기를 합니다. Но Бог сказал Аврааму, что ты станешь источником благословения. 초대교회 성도들도 비슷합니다. И также одинаково верующие ранней церкви. 굉장히 핍박을 받는 상황이었고 경제적으로도 안정을 찾을 수 없는 상황인데 너희는 예루살렘, 유다, 사마리아 땅 끝까지 이르러 복음의 증인이 되라고 말씀해 주시죠. И Господь им сказал, даже если их состояние финансово было тяжело, Бог им сказал, что они станут свидетелями до края земли. 그러면 뭐 어떤 차이가 있을까요? И в чем же разница? 겉으로 보기에는 복음 가진 전도자들의 삶이 더 어려울 수는 있으나 영적으로 보면은 그들이 비교할 수 없는 강한 힘과 능력을 가지고 있다는 거죠. И если посмотреть на облик благовестника, вроде бы по состоянию им тяжело, но внутри они духовно сильны. 뭐 여러분 아시지만 요셉이 더 삶이 나았겠어요? 바로 왕이 더 나았을까요? Когда вы смотрите, у Иосифа была жизнь хороша или у фараона? 껍데기로 보면 바로 왕이 훨씬 환경이 좋죠. И если посмотреть по облику, то фараон жил хорошо. 근데 바로 왕을 노예 출신인 요셉이 가서 도와줍니다. Но фараону помог человек, который был рабом. 왜 그렇죠? И почему так было? 겉으로 보여지는 게 전부가 아니니까. Потому что не все, что видно облику. 그 사람의 삶을 깊숙이 들어가 보니까 이건 뭐 말이 아닌 거죠. И нужно рассмотреть человека внутри. 그래서 이사야 60장 2절에 이런 말씀이 있습니다. И поэтому от Исаия 60 главе 2 стиху говорится так. 어둠이 온 땅을 덮었다. 이렇게. Говорится, что тьма покрыла всю землю. 어둠이 덮었다는 얘기는 그 어둠에 빠져 거기에 피해 거기서 해당 사항이 없는 사람이 없는 게 다 해당 사항이 있는 거예요. А что значит, что тьма покрыла землю? Это то, что все люди находятся во тьме. 캄캄함이 만민을 덮었다. То, что тьма покрыла. 우리가 그 20세기 이렇게 오면서 굉장히 사람들은 막 기대가 있었죠. И в 20 веку было, что люди надеялись на друг друга. 전 지금도 기억나요. 그 달력 2000년도 딱 될 때 막 밀레니엄 세대 막 그런 난리도 아니었어 전 세계요. И я до сих пор помню календарь, когда наступил 2000 год. 이제 전 세계는 막 지구촌 뭐 비행기가 오가고 하루에 이 나라에서 밥 먹고 저 나라 가서 막 뭐 먹고 뭐 놀고 오고 난리도 아니었어요. И был такой век, что за один день несколько самолетов летало. 전 세계가 이제 드디어 이제 막 축제구나 막 이렇게 느꼈죠 잠깐. И мы так почувствовали, что весь мир сейчас проводит фестиваль. 코로나가 터지고 나서 사람들이 알았어요. Но после того, как появился коронавирус, люди поняли, 이게 착각이었구나를 알았어요. что это было заблуждение. 이게 우리가 과학 문명을 발달했고 의술을 발달했어도 이게 대단한 줄 알았더니 별게 아니구나를 알았어요. И даже если техника очень хорошо развита, но это ничего подобного. 뭐 어마어마한 병원이 생기고 어마어마한 뭐 그 약을 만드는 회사가 있고 그래서 사람들은 대단한 줄 아는데
코로나 터지고 나서요. 아무도 감당 못 해요. И люди подумают, что если будут много больниц и много хороших врачей, то все разрешится, но после коронавируса они поняли, что это ничего подобного. 요즘 전 세계에 지금 뭐 다 사람들 그 코로나로 죽어가는 거 여러분 보시잖아요. И мы можем рассмотреть, что весь мир сейчас, они умирают из-за коронавируса. 지금 뭐 인도에는 막 하루에 40만씩 막 번진다고 하는데 И сейчас в Индии в день по 40 тысяч человек выходит зараженных. 사람의 시체를 태울 용광로가 부족해서 나중에 그 굴독이 녹아내린다고 하잖아요. И говорится, что у них даже нету мест, где сжигать тела. 그래서 막 길에다가 그냥 막 태워버리잖아요. И поэтому, идя по дороге, они сжигают друг друга. 인간의 능력 별게 아니라는 것을 아주 확실하게 보여줬어요. И можно рассмотреть четко, что людскими силами ничего невозможно 인간이 сделать. 대단한 줄 알았는데 이 바이러스 하나 딱 퍼지니까 정말 완전히 그냥 인간이 얼마나 모자라고 부족한가를 확 보여준 거예요. И думали, что если человек это все, но после того, как появился коронавирус, мы поняли, что человек это ничего. 막 우리가 달나라 가고 막 화성 가고 하니까 대단한 줄 알았더니 별게 아니었어요. И мы думали, что все получится. 지구촌은 지금도 정말 많은 문제로 지금 죽어가고 있습니다. И эта земля сейчас, она немного, потихоньку погибает. 우리가 막 깜짝깜짝 놀랄 만한 일들이 정치적으로도 일어나잖아요. И даже если посмотреть по политике, происходят такие дела, которые мы ожидать не 지금 можем. 미얀마 보세요. 그게 야 어떻게 이런 시대에 저런 일이 일어납니다. И посмотри сейчас на Мьянму, что разве можно подумать, что в вот такую эпоху такое может произойти? 남미에서도 막 나라가 전에 그렇게 잘 살던 나라가 완전히 다 한순간에 망하고 이런 거 보지 않아요. Или можем рассмотреть, что те страны, которые жили хорошо, они сейчас живут бедно. 그리고 저 기후 문제 심각하죠. И сейчас даже проблема климата тоже нехорошая. 아, 저는 옛날에는요, 내가 하늘을 보면 하늘이 참 파랗고, 야 공기가 너무 맑고 그랬는데 지금은요, 파란 하늘 볼 날이 별로 없어요. И раньше, когда я смотрела на небо, все было очень ясным, четким, но если сейчас посмотреть, ничего не видно. 아침에 일어나서 자동차 보세요. 그냥 먼지로 그냥 완전히 먼지 그냥 확 덮여 있는 거 보면서 야 이렇게 속에서 살아야 되나 싶은 생각이 들잖아요. И утром проснувшись, посмотреть на свою машину, она покрыта вся пылью. 전 세계는 기후로 지금 막 완전히 난리가 아닙니다. И весь мир сейчас из-за климата страдает. 막 지구상에 막 어떤 거대한 호수가 다 말라버리고 막 난리도 아니에요 지금. И даже реки и озера, они все сейчас засыхают. 그 다음에 막 질병 문제는 뭐 더 이상 말할 것도 없고요. И сейчас еще есть и болезни многие. 어디는 막 음식이 남아도는데 어디는 막 굶어 죽고 난리도 아닙니다. Или есть проблемы с питанием. 막 인종 간의 차별로 그 고통당하는 데가 많고요. Или даже люди проходят страдания через расовую дискриминацию. 다양한 정신 문제로 사람들은 지금 막 완전히 시달리고 있고요. И через многие психические проблемы люди сейчас находятся в страданиях. 마약은 계속 번지고 있고요. И также наркотики, они сейчас распространяются активно. 가정은 붕괴되고 있고요. И также семьи разрушаются. 우리가 이루 말할 수 없는 다양한 문제들로 세상은 지금 죽어가고 있는 거예요. И сейчас этот мир погибает теми проблемами, которые мы даже не можем говорить. 성경은 분명히 말하고 있는 인간이 가장 존엄한 존재라고요. И Библия очень четко говорит, что человек, 인간은 정말 뛰어난 존재라고 하는데 왜 이렇게 인간은 비참할까 하는 거예요. Библия говорит, что человек это очень ценный человек, но почему же человек сейчас в таком состоянии? 지금 237은 사실은 거의 다 죽어간다고 해도 과언이 아닙니다. И неудивительно, что сейчас 237 оно погибает. 그래서 주님은 우리 보고 237을 살리라고 하는 거예요. И поэтому Господь, смотря на нас, говорит, чтобы мы оживотворили. 전도하지 않으면 안 된다는 말을 그래서 하는 겁니다. И поэтому говорится, что нужно обязательно 복음 проповедовать. 전하지 않으면 안 된다는 얘기를 하고 있는 거예요. И говорится, что нельзя не проповедовать. 원래 인간은 창세기 1장 27절에 보면 하나님의 형상대로 창조됐다 이렇게 얘기합니다. И от Бытия 1:27 говорится, что вначале был сотворен человек по образу Божьему. 인간에게만 그런 표현을 한 거죠. И только человеку было так сказано. 그만큼 인간은 하나님과 소통할 수 있는 영적 존재로 창조됐다 이 말이잖아요. И это говорится о том, что человек был сотворен по образу Божьему духовным образом. 자, 그런데 그 인간에게요 또 하나님이 어마어마한 축복을 주셨어요. Но такому человеку Бог дал большие благословения. 생육하고 번성하고 충만하고 정복하고 다스리는 축복. И Он дал такие благословения, которые наслаждаться, управлять и владычествовать. 정말 인간이 어떤 면에서 보면 참 대단한 부분이 많습니다. И если так посмотреть, что человек, он очень удивительный. 이거는 우리에게 세계보고말하는 사명을 준 거지요. И нам было такое предназначение, как Всемирная организация мира. 성경은 처음에 이렇게 설명한 이유가 뭔가? 이걸 누리며 사는 것이 원래 우리의 삶의 본질이고
기준이고 가치다는 얘기죠. И говорю, что почему же нам было это с самого начала дано ради того, чтобы человек жил, имея предназначение с Богом. 여기에는 결핍이라는 게 없어요. И здесь нету ничего подобного. 생육, 번성, 충만, 정복, 다스림이라는 이 단어를 가만히 보세요. 이거는요 넘쳐나는 겁니다. И посмотрите даже на вот эти три слова. 그리고 이게 가장 인간다운 삶인 거죠. И это жизнь подобна человеку. 우리가 전 세계를 관리하고 다스리고 그들을 살려내고 하는 것이 인간 사는 가장 아름다운 삶이라는 거죠. И самая хорошая жизнь человека это когда он живет ради Бога. 자, 우리가요 막 이런 삶을 살 수 있다는 것 자체가 축복 아닙니까? И благословение само то, что мы можем жить такой жизнью. 근데 지금은 어떻게 됐어요? Но сейчас что? 여러분 생육하고 번성하고 충만하고 정복하고 다스리고 있나요? Вы сейчас наслаждаетесь ли вы властью, которая вам была дана? 늘 우리가 하는 얘기는 이게 부족해요, 저게 없어요, 이게 힘들어요. 그런 얘기로는 평생 살잖아요. И мы всегда говорим, что нам что-то не хватает. 그 어마어마한 축복을 우리는 어느 날 다 상실해 버렸다는 거예요. И в один день мы утеряли все благословения, которые мы получили. 그 우리 입에서 나오는 그 우리 삶의 모든 고민은 언제나 늘 부족하다는 얘기를 해요. И все, что мы говорим из своих уст, это то, что нам еще не хватает. 그러니까 뭐 세계를 경영한다, 뭐 세계 복음한다, 이거는 상상도 못하는 거. 왜? 나 자신이 안 되는데 뭐. Они даже подумать не могут об евангелизации мира, потому что они сами над собой еще не могут. 그러니까 옆집에 누가 어떻게 되는지 신경도 쓸 수가 없는 거예요. И даже они не могут посмотреть на своего соседа, как он, что с ним. 그저 나 하나 간수하기도 이게 부족한 거죠. И даже не хватает на себя обращать 그렇게 된 внимание. 겁니까? Почему же так получилось? 성경은 그 이유가 있다라는 거죠. И Библия говорит, что есть причина. 어느 날 영적인 존재인 사단이 인간의 역사에 개입하면서 문제가 시작됐다고 성경은 분명히 말하고 있습니다. Библия нам говорит, что в один день духовное творение сатана, он вошел. 성경의 가장 중요한 인간의 축복의 출발점은 하나님과 함께입니다. И начало благословенного человека с самого начала это было, что пребывать вместе с Богом. 사단이 공격한 지점이 바로 거기를 공격한 거예요. И сатана именно атаковал это место. 하나님과 함께하지 않아도 된다는 데를 공격해버린 거예요. И он атаковал тем, что ты не обязательно 잘 생각해 보세요. можешь быть с 전 Богом. 세계는 지금 어떤 사상을 가지고 있죠? И сейчас этот мир, какую же они сейчас мысли имеют? 하나님이 필요하지 않다고 생각하는 사상입니다. И такие мысли, что без Бога можно 우리는 прожить. 얼마든지 우리가 행복과 축복과 이런 것들을 만들어낼 수 있다는 생각으로 가득 차 있거든요. И мы думаем, что мы можем сами сделать себя счастливыми. 실제로 그게 가능하냐는 거예요. Говорится, что по правде возможно ли это? 가능한 줄 알았더니 안 되고 있어요. И мы подумали, что это возможно, но оно не получается. 아담과 하와는 사단의 그 메시지를 듣고 그거 맞다 생각했던 거죠. И Адам и Ева, слушая слова сатаны, они подумали, что он прав. 우리가 굳이 하나님과 함께 할 필요가 있냐 이렇게 생각한 거죠. И они подумали, что действительно ли нам нужно быть вместе с Богом. 내가 열심히 하면 되지 않겠냐 싶은 거죠. И, наверное, они подумали, что я же могу сам все делать усердно. 근데 창세기 3장 17절에 이렇게 표현하고 있습니다. Но от Бытия 3 глава 17 стихе говорится так, 인간이 하나님을 떠난 이후에 일어난 일을 설명하는 것 중에 하나예요. что после того, как человек отошел от Бога, 땅이 저주를 받았다는 거예요. что земля получила проклятие. 땅은 뭐 저주받을 일이 없었는데 인간의 삶이 인간이 하나님과 관계를 상실하면서 이 땅은 다 저주받았다는 거예요. И у земли не было причины получать проклятие, но так как Адам и Ева они отошли, утеряли Божий завет, земле пришло 저는 проклятие. 이게 과학적으로 맞다고 생각합니다. И я думаю, что по-научному это правильно. 인간이 하나님을 떠난 순간부터 인간은 만족이 없어요. И с того момента, когда человек отошел от Бога, он начал 만족할 недовольствовать, 수가 없게 된 거죠. потому что он уже не может довольствоваться. 아무리 가져도 만족이 일어날 수가 없게 돼 있어요. И сколько бы он ни имел, ему все равно 그러니까 недостаточно. 끊임없이 뭔가를 더 많이 가져야 된다는 생각을 끊임없이 합니다. И человек всегда думает о том, что иметь больше, чем он сейчас имеет. 그러다 보니까 사람은 늘 부족한 거예요. И поэтому человек, он всегда недостаточен. 거기에서 모든 재앙이 다 시작된 거예요. И там, из этого момента начинаются все бедствия. 여러분 막 나보다 누가 더 많이 가져서 감당 못해요. 막 그 질투 때문에. И начинают завидовать, если какой-то человек имеет больше, чем я имею. 어떻게든지 저걸 내 거를 하고 싶어하는 욕구 생깁니다. И бывает такое, что я хочу это сделать 그럴 своим. 능력 없어 그러면 절망하고 무능 앞에 또 괴로워요. И если нету такой силы завоевать, то он начинает сам себя 가진 роптать. 자는 더 가지려고 하고 못 가진 자는 거기에 눌리고 이게 이제 세상이 돌아가는 원리가 다 돼버린 거예요. И этот мир крутится так, что человек, который имеет больше, хоть еще меньше, а человек, который не имеет ничего, он еще вниз падает. 그래서
땅이 저주받았단 말이 딱 맞아요. И поэтому правильно сказано, что земля получила проклятие над собой. 그래서 이 땅이 평안이 있을 수가 없다라는 거예요. И поэтому говорится, что в этом миру нету покоя. 창세기 4장 8절에 보니까 가인과 아벨 사건이 일어납니다. И от Бытия 4-8 стихе есть события про Каина и Авеля. 지구상의 가장 끈끈한 관계가 혈연 관계거든요. И это в земле самое важное это отношение между братьями. 형제간이 제일 끈끈하잖아요. И очень близкое взаимоотношение. 이거 역시 믿을 게 못 된다는 거예요. И говорится, что они даже это не смогли учесть. 사실은 상처는 가정 안에서 다 일어납니다. И все раны происходят внутри семьи. 형제간 우애 이것도 잠깐이에요. И даже братство оно 서로 временно. 이해관계가 없을 때는 친해집니다. И если у них есть понятие, то они общаются. 이해관계 딱 생겨보세요. 그 원수 돼버려요. И попробуйте, если неправильно будет, они станут 부모가 врагами. 돌아가시면서 재산 아무런 목적 없이 딱 남겨놓고 가보세요. 어떻게 돼요, 형제가? И попробуйте не оставить наследство и просто уйти, что будет. 부모가 돌아가는데 자식들한테 특별히 말 없이 그냥 재산 놓고 가면요, 그 형제 그날부터 전쟁이 터지는 거예요. И с того момента, когда вы оставляете одному наследнику все наследство, с этого момента начинается 그래서 все. 사륙이 일어나는 거예요. И поэтому и происходит убийство. 그래 라멕이라는 사람이 등장하면서 이게 더 확대돼요. И есть один человек, который это все сделал. 이제 한두 명 죽이는 게 아니에요. И он не просто одного и второго. 이익을 위해서 더 많은 사람을 죽이고 더 많은 사륙을 하는 장면으로 확대돼 갑니다. И ради своего удовольствия он убивал многих людей. 그래서요, 전쟁이 일어나면 한두 명 죽는 게 아니에요. И даже если когда происходит война, не просто один или два человека 근데 умирают. 전쟁의 그 내막을 가보면 전부 다 인간의 탐욕이 배경이 돼 있습니다. Если рассмотреть историю хорошо, то за всем этим стоит амбиция человека. 아르메니아, 아제르바이잔 왜 싸웠죠? А почему же Армения и Азербайджан они воюют? 땅을 더 갖고 싶어서. Потому что они хотят завладеть землей. 왜 중국은 티벳을 저렇게 괴롭히죠? И почему же Китай так делает? 저 넓은 땅을 가져도 만족이 안 돼요. Они даже не довольны тем, что они имеют большую 인간의 землю. 욕망은 끝이 없는 겁니다. И амбиция человека не имеет границ. 그래서 제국주의 전쟁이라는 게 터지는 거예요. И поэтому происходят войны. 그리고 세계 1차 대전, 2차 대전 그만 어마어마한 사람들이 그것 때문에 죽어가는 거예요. И поэтому из-за этого была Первая Всемирная война, Вторая Всемирная война. 지금도 지구촌 저 곳곳에서 전쟁이 계속 일어나고 있습니다. И даже сейчас в каждых местах происходят войны. 이 평화가 과연 우리가 생각할 때 우리는 좀 평화라 이게 언제까지 갈까? Говорится, что разве мы можем смотреть на это и сказать, что это покой? 모르는 겁니다. И никто не знает. 언제 어느 순간 터질지 아무도 모릅니다. Никто не знает, когда, в какой момент может война встать. 그게 성경에 고스란히 기록되어 있는 거예요. И здесь в Библии очень четко написано. 결국은 창세기 6장에 보니까 네피림입니다. И Бытие в 6 главе это Исполина. 모든 생각하는 게 악하다 그랬잖아요. Говорится, что все мысли, о которых он думает, все это зло. 근데 본인들은 그게 악하다고 생각 안 해요. Но сами не думают, что это зло. 먹고 살려면 그래야지 이러거든요. Они говорят, что ради того, чтобы прожить, нужно так делать. 그나마터든 돈이 있어야지. Они говорят, чтобы не было, нужно, чтобы деньги были. 그 다음에 바벨탑입니다. И после этого Вавилонская башня. 창세기 11장에 성공해야 돼. 힘을 가져야 돼. 이렇게 나가는 거예요. И Бытие в 11 главе говорится, что нужно добиться успеха и иметь силу. 하나님을 떠난 인생의 비극을 계속 성경은 여러 가지를 설명하고 있어요. И Библия, с того момента, когда человек отошел от Бога, рассказывает о многих трагедиях. 이러한 세상의 시스템은 인간이 바꾸지 못합니다. И такую систему этой земли человек не может изменить. 절대 못 바꿔요. Он никогда не сможет это изменить. 여러분 지금 세계가 유엔을 만들어 놓고 평화롭게 살 것 같지만 보세요. 다 자기 이익 따라서 움직입니다. И попробуйте, что эта земля сейчас, она поставила некоторые тренды, люди следуют за этим, но разве это полезно? 그래서 이 나라가 옳으니 저 나라가 틀렸니 별 얘기 다 하는데 원래 인간은 그런 겁니다. И они начинают друг друга судить, что разве эта страна такая должна быть? 여러분 인간은 선한 게 없는 거예요. И у человека нету ничего доброго. 인간은 선한 게 없어요. И человек, он несовершенен. 인간에게 선한 걸 찾는 것 자체가 출발이 틀린 거예요. И если у человека искать совершенность, то это уже начало неправильное. 인간은 악한 겁니다. Человек это злое. 하나님을 떠난 이후에 인간은 악해요. И после того, как человек отошел от Бога, он стал злым существом. 여러분, 그래서 세상에 믿을 인간 없는 거예요. И у этого мира нету. 인간은 믿는 게 아닙니다. И не нужно верить человеку. 하나님만 믿어야 되는 거예요. Нужно верить только в Бога. 인간은 믿음 대상 아니니까. И потому что человек это не пункт, кому верить 사람 нужно. 믿었다가 나중에 뭐라고 얘기합니까? И попробуйте поверить в человека, что потом вы 나 저 скажете. 사람 저럴 줄 몰라서 그러거든요. Вы скажете, что я не знал, что этот человек так 믿으면 поступит. 반드시 실망합니다. И если верить в человека, то и будет разочарование.
그러느니 해야 돼요. И поэтому, 아이, 그럴 수밖에 없어. и нужно сказать, что понять нужно такое состояние. 여러분, 하나님만 옳고 인간은 다 틀려요. И только Бог прав, а человек он не прав. 자, 그래서 인간의 이 문제는 인간 스스로 해결할 수가 없는 거예요. И поэтому человеческие проблемы человек сам не может 아, разрешить. 우리가 서로 다 틀렸는데 누가 누구를 도와주고 구원합니까? И мы все ошибаемся, кто же кому может помочь. 구원할 길이 우리는 없다니까요. Говорится, что мы не можем кого-то спасать. 저 사람 너무 착해. 나 저 사람 만나면 내 인생이 행복해. 착각도 참 자유입니다. А что если скажешь, если я буду жить и встречаться с этим человеком, я буду счастлив, это заблуждение. 그건 가능한 게 아닙니다. И это не то, что возможно. 여러분 왜 결혼할 때 뭐 나 이 사람 없으면 안 돼 했다고 왜 이혼합니까? И тогда почему же люди разводятся? Вначале они строят брак с такими словами, что 이혼을 они 안 будут 하더라도 счастливы. 왜 실망합니까? Почему же после того, как они даже разводятся, разочаровываются? 그 인간이 그냥 참자 그러고 살잖아요. Или они проживают, не разводясь, просто терпят друг друга. 여러분 사람은 믿음의 대상이 아니되니까. И человек это не тот, кому нужно верить. 인간은 스스로를 구원할 힘이 없어요. У человека нет собственной силы сам себя спасти. 그래서 하나님이 우리에게 구원의 방법을 하나님이 직접 알려주신 거예요. И поэтому сам Бог лично нам дал познать путь спасения. 왜 여자의 후손에서 뱀의 머리를 짓밟는다는 말을 했을까요? Почему же говорится, что потомок женщины придет? 이 모든 문제의 근원들을 볼 때 인간이 해결할 수 있는 영역이 아니라는 거예요. И если рассмотреть на эти такие основные проблемы, говорится, что у человека нет собственной силы это все 그러니까 разрешить. 아주 모자라는 인간들만 아니야 내가 하면 돼 이렇게 하는 게 그게 모자라는 인간이에요. И неполноценные только люди могут говорить, что они сами могут это 얼마나 сделать. 모자라면 지가 얼마나 모자란지도 모를 만큼 모자란 거예요. И насколько неполноценный человек, что он даже сам не знает, что он 그걸 неполноценный. 우리는 등신이라고 하는 겁니다. И смотря на это, мы говорим, что это придурок. 바보 중에 최고 바보가 인간의 한계를 모르는 바보예요. И дурак из лучших дураков тот человек, который не знает свою 이제 границу. 그런 바보 믿고 살면은 같이 바보 되는 거예요. Если верить в такого дурака и прожить, сам станешь дураком. 등신은 믿음의 대상이 아닙니다. И придурок это не тот, кому нужно верить. 불쌍한 대상이지. Это человек, на котором надо жаловаться. 여러분 인간은 믿음의 대상이 아닌 거예요. 인간은 스스로 구원할 힘이 없어요. Потому что у человека нет силы, чтобы сам себя спасти. 그래서 하나님이 그리스도를 보내주신 겁니다. И поэтому Бог отправил Христа. 성경은요 이거를 하나 설명하기 위해서 이렇게 엄청나게 쓴 거예요. 이렇게 И Библия, чтобы объяснить вот это одно, очень много там написано в Писании. 왜 이렇게 두껍게 썼어요? Почему же Библия? 등신이 많아서 그런 거예요. Потому что много придурков. 못 알아들으니까 Потому что они не понимают. 좀 간단하게 해도 딱 알아들어야 되는데 너무 못 알아들으니까 이렇게 온갖 얘기를 다 써놓은 거예요. Они должны были с одного раза это все понять, но так как они не понимают, поэтому Библия так 네가 написана. 얼마나 모자란지를 좀 알아라 이거예요. Библия говорит, что познай, насколько же ты неполноценный. 그래서 하나님이 그리스도를 보낸 거라는 거예요. И поэтому говорится, что Бог отправил на эту землю Христа. 우리는 그리스도 없이는 정말 살 수 없습니다. И без Христа мы не можем прожить. 여러분 내가 행복을 만들 수 있을 것 같습니까? Разве мы можем сделать сами себя счастливыми? 그리스도 없이는요 정말 행복이 그 맛을 볼 수가 없어요. И без Христа даже невозможно узнать вкус счастья. 그래서 너를 위하여 고페로 나무를 만들라, 고페로로 방주를 만들라 이런 얘기죠. И поэтому говорится, через тебя построю ковчег. 여러분 전 세계는 전부 다 홍수로 다 죽어가고 있다는 거예요. Говорится, что этот мир сейчас из-за наводнения погибает. 하나님 없는 인생 다 죽어가는 겁니다. И жизнь, которая без Бога, все, она погибает. 그래서 하나님이 방주를 만들어 주신 거예요. И поэтому Бог разрешил построить ковчег. 그게 그리스도를 나타내는 거죠. И это имеет за собой символ Христа. 아브라함에게 말합니다. И Бог говорит Аврааму, 약속의 땅으로 가라. иди в землю обещанную. 그래야 그 땅을 가야 너는 답을 얻을 거라는 И 거예요. только дойдя до этой земли, ты получишь ответ. 땅이 답을 주는 게 아니죠. И не земля дает ответ. 그곳에 그리스도가 태어날 것이라는 거예요. Говорится, что на этой земле родится Христос. 자, 이것을 누군가가 알고 누군가는 말해줄 사람이 필요하잖아요. И нужно, чтобы был какой-то человек, который знает это и который 그래서 скажет другому 하나님이 человеку. 그냥 유대인을 선택한 거예요. И поэтому просто Бог сначала избрал иудеев. 어떤 면에서 유대인이 가장 연약한 민족이었어요. И в какой-то степени иудеи, они были очень слабым народом. 노예 출신이고. Потому что они были 그래서 потомками 그들에게 рабов. 이 하나님의 은혜가 뭔지 알게 하고 그걸 말하라고 얘기한 거예요. И Бог выбрал их, благословил и сказал, чтобы они возвещали 그게 Божий благо. 유대인이
선택된 이유입니다. И по этой причине Бог избрал сначала иудеев. 누군가는 말해야 되는데 그 누군가를 유대인으로 하나님이 그냥 선택한 거예요. Потому что кто-то должен был возвещать это Евангелие, поэтому Бог избрал 왜 иудеев 유대인을 вначале. 선택했습니까? 묻는다면 하나님이 그랬을 거예요. И, наверное, если спросите, почему же Бог избрал иудеев, наверное, Бог бы 저들이 сказал так. 제일 모자란 놈들이라 내가 쟤를 선택했다 그랬을 거예요. Он бы, наверное, сказал, по всей земле они самые недостаточные, поэтому я их 제일 избрал. 모자라니까 하나님의 은혜를 가장 잘 알았을 거다. 그래서 내가 그들을 선택했다고 했을 겁니다. Наверное, он скажет, что я избрал иудеев, потому что они были недостаточными, и я 예수님도 им дал 제자를 все. 선택할 때요. 예루살렘에서 안 선택해요. И даже когда Иисус выбирал себе учеников, он не выбирал по... 저 갈릴리 가장 가난한 사람 중에 제자를 선택해요. Он не выбирал учеников из Иерусалима, он из Галилеи, все. 그리야 하나님의 은혜, 그리스도의 복음의 은혜를 더 쉽게 이해할 수 있으니까요. И только так они могут очень легко понять 왜 Христа. 갈릴리 사람입니까? 라고 묻는 뭐라고 하겠어요? А что будет, если почему же люди из Галилеи были 그들 지금 избраны? 모자라해서 내가 선택했어 이럴 겁니다. Наверное, Бог бы сказал, потому что они самые 그 неполноценные 모자라다는 люди. 얘기는 단순히 바보다 이 말이 아니에요. И то же слово неполноценность, это не значит, что это 내 дурак. 힘으로 내 인생을 행복하게 할 수 있는 능력이 없다고 하는 걸 인정하는 사람들이란 얘기예요. Говорится, что люди, которые признают сами себя, что они сами не могут ничего 하나님의 сделать. 은혜가 난 정말 필요한 사람이 필요합니다라고 하는 고백하는 사람들이라는 거예요. И говорится, что это те люди, которые исповедуют, что без Божьей благодати они не смогут 그러니까 ничего 우리가 сделать. 우리가 바보기 때문에 선택한 게 아니라 부족함을 아는 사람이기 때문에 하나님이 그들을 선택했다는 거예요. Не потому что они дураки, Бог их избрал, а потому что они сами признали, что они сами все не могут своими силами 그래서 сделать. 그들에게 이 복음을 말해주라는 거예요. И поэтому говорится, чтобы они возвещали 그래서 Евангелие. 가장 지혜로운 자들이 된 거예요. И поэтому они стали очень... 그죠? 가장 연약한 자가 가장 지혜로운 자로 된 거예요. И самый слабый человек стал самым знатным человеком. 여러분 오늘날도 마찬가지입니다. И по сей день одинаково. 공부 많이 하고 학벌이 세 그건 정말 그거 가지고 그 사람이 지혜롭다? 그거는 착각입니다. Если у него хорошие оценки, это не значит, что он все знает. 명문대 나와도요 영적 문제 걸려면 바보처럼 사는 겁니다. Или даже не получает диплом из очень известного университета, но все равно это ничего не имеет 하나님 значения. 알아야 정말 인간답게 사는 거예요. И только зная Бога, человек может прожить жизнью подобно человеку. 복음을 알아야 인간답게 사는 겁니다. И только зная Евангелие, человек может прожить жизнью. 그래서 유대인에게 이 복음을 알려주고 그들을 이 시대의 전도자로 세운 거거든요. И поэтому Бог сначала избрал иудеев, поэтому он поставил их в эту эпоху благовестниками. 근데 이 유대인들이 시간이 가면서 이 영적 비밀을 착각해 버린 거예요. Но иудеи спустя время они заблуждались. 자기들이 대단한 줄 알고 오해한 거예요. И они так заблудились, что они думали, что они особенные 그래서 오늘 люди. 본문에 나오는 무화과 나무는 사실 유대인을 비유한 얘기입니다. И сегодня в кафедре слова говорится, что подобно смоковнице. 예수님이 아무 생각 없이 멀쩡한 나무 말라 죽게 한 게 아니에요. И Бог не специально убил живое дерево. 무화과 나무는 유대인을 상징하는 겁니다. И смоковница, она обозначала символ иудеев. 여기 보니까 잎사귀는 무성한데, 그러니까 겉으로 보기 때는 뭐 싱싱하고 그럴듯한데 정작 이 열매는 하나도 없구나. Говорится, что снаружи как будто имеет плоды, но на самом деле нету никаких плодов. 영적인 비밀 그거 하나 모르고 종교 생활만 멋지게 한다? 그거는 열매 없는 무화과 나무 꼴인 겁니다. И если не знать духовный мир и просто усердно ходить в церковь, то это одинаково так же, что как засохшее дерево. 그래서 뭐라고 하냐면 잎사귀밖에 없기 때문에 아무도 너를 찾지 못할 것이다. И поэтому говорится, что, 아무것도 찾을 수가 없다. 그래요. что говорится, что так как нету ничего кроме смоковницы, поэтому никто не может найти. 그래서 사실 그 무화과 나무는요 그냥 저주를 받아버려요. И эта смоковница, дерево, она получила проклятие. 참 이게 그러면 왜 유대인들은 이러한 무성한 잎사귀밖에 없었을까 하는 겁니다. Говорится, что почему же у иудеев не было других деревьев, как немые? 뭐가 무성한 잎사귀를 나타내는 겁니까? И что же обозначает это? 유대인들은요 복음은 상실하고 율법주의로 빠져버렸어요. Иудеи, они утеряли Евангелие и впали в законничество. 마태복음 19장 20절에 보면 부자 청년이 나오거든요. И от Матфея 19 главе выходит богатый молодой человек. 그 전형적인 율법주의에 빠졌던 유대인을 상징하는 겁니다. И он символизирует того иудея, который впал в законничество. 그는 율법을 완벽하게 지키면 선행, 그러니까 율법을 완벽하게 지키면 영생을 얻는 줄 착각했어요. И он заблуждался о том, что если жить усердно, следить по закону, то он получит вечную жизнь. 이게요, 그 복음을 놓치면 이런 쪽으로 흘러갑니다. И если утерять Евангелие, то мы сами пойдем по этому 행위를 течению. 바르게 하고 열심히 하고 뭐 양심적으로 살고 그러면 뭔가 되는 줄 알고 그게
열매 없는 무화과 나무 꼴인 거예요. И люди думают, что нужно жить усердно и делать правильные поступки, но это обозначает то же самое, как засохшее дерево. 그러니까 이 열매 없는 무화과 나무일수록 자꾸 행위를 가지고 얘기해요. 뭐 말이 맞네, 틀렸네, 뭐 단어가 맞네, 틀렸네. 이런 행위 가지고 얘기해요. 그게 중요한 겁니까? И если делать так, как дерево, которое засохло, то он ничего не может понять. 본질은 다 놓치고 껍데기만 가지고 뭐 따지는 사람들이. И люди, которые утеряли свою сущность, настоящие, и осуждают то, что видно у 로마서 веков. 3장 20절에 이런 말씀이 있어요. И от Римлянам 3:20 говорится так. 율법의 행위로는 그 앞에 의롭다 하심을 입을 육체가 없다. Говорится, что потому что делами закона не оправдываются. 여러분, 율법의 행위로는 의롭게 될 사람이 없어요. И нет никакого человека, который через закон может оправдаться. 유대인은 율법을 몇 종류나 가지고 있는지 아십니까? И знаете ли вы, сколько закона имели иудеи? 이건 하라. 그거 한 것은 365개였어요. И то, что нужно это сделать, это было 365. 이거는 하지 마라. 이게 258개였어요. И не делать это было 258. 잘 생각해 보세요. 365개는 뭐냐면 이건 해야 돼 하는 거였고요. И 165 вещей, то, что нужно делать. 이건 하면 안 돼. 그러니까 258개였어요. И 258 вещей, которые не нужно делать. 총 613가지를 놓고 살았어요. И все это составляет 613 пунктов. 여러분에게 613가지의 규범을 놓고 그거 지키라고 하면 정말 말라 죽을 겁니다. А что будет, если вам скажут, что вы следили за 613 그래서 пунктами? 유대인들은요, 이 걷는 것도 마음대로 못 걸었어요. И поэтому даже иудеи, когда они просто шли, они не смогли сами. 안식일 날 더 많이 걸으면 문제되고 덜 걸으면 이런 식이었습니다. И в день воскресенья говорил, что нельзя много ходить. 뭐 북한에서는 뭐 회의할 때 하품만 해도 죽고 막 그러는데 하여튼 하면 안 되는 게 너무 많은 거예요. И даже в Северной Корее из-за одного зевания люди умирают, и иудеев тоже было то, что нельзя делать. 조랍단 이후로 총살당하고 막 그래요. И то, что когда они их даже стреляли. 그러니까 이런 규범을 만들어 놓으면요 인간은 그 죽는 겁니다. Но если сделать такие пункты, то человек будет умирать. 옛날에 우리나라도 그랬잖아요. 머리는 길면 안 되고 뭐 치마는 어디까지 하면 안 돼. 그게 다 규범이거든 그거. И раньше в нашей стране тоже было так, что нельзя, чтобы волосы были длинные, что нужно 옛날 одевать 경찰들 длинные. 막 자들고 다니면서 했어요. И люди так ходили. 이런 규범을 가지고 이게 막 옳으니 그르니 했으니 이게 얼마나 웃기는 일이에요. И насколько же смешно, если поставить такие правила. 히브리서 10장 1절 이런 말씀이 있습니다. И даже от Евреям 10 глава 1 стихе говорится так. 율법이라는 것은 그림자에 불과한 거다. Говорится, что законничество – это только облик, 이거는 본질이 아니라는 거예요. это не сущность. 갈라디아 4장 9절에서 10절에 이거는 초등학문에 불과한 거다. И даже от Галатам 4 глава 10 по 10 стих также говорится. 아니, 여러분 우리가 뭐 어떤 빨간 불에는 서야 되고 파란 불은 가야 되고 이건 그냥 우리가 그냥 생활의 규범인 거지 이게 무슨 구원받는 기준이겠습니까? И то, что был поставлен светофор, мы должны просто следовать за этим, но это не дорога, которая может получить спасение. 밥 먹을 때는 흘리지 말아라. 이게 무슨 이게 구원과 관련이 있겠어요? 이건 그냥 초등학문, 초등적인 거라는 거예요. Или какое же имеет отношение, когда вы кушаете и все вливается? 근데 유대인들은 이것이 대단한 줄 알고 여기에 집중해 살았다는 거예요. Говорится, что иудеи думали, что это имеет все, поэтому они жили 근데 сконцентрированно 이게 на это. 단지 유대인에게만 해당되겠습니까? И это разве было относительно к 오늘 иудеям? 우리도 잘못하면요, 막 그런 행위 하나 가지고 따지고, 뭐 너 왜 그래, 막 누가 말 실수하면 그거 가지고 막 너는 신앙생활 잘못하고 있어. 이런 식으로 얘기한다면 이거야말로 잎사귀만 무성한 무화과 남은 거예요. И даже на этот день, когда мы живем и друг друга осуждаем, это одно и то же, как засохшее дерево. 그 다음에 유대인들이 선민사상에 빠져 있었어요. И также еще иудеи, они впали. 그러니까 영적인 것을 육신적으로 해석한 겁니다. 선민사상이. И элитизм это обозначает, что духовное они перевели как плотское. 아브라함이 우리의 조상이니까 그 후손들은 우리는 당연히 복받을 거 아니야? 이렇게 생각한 거예요. Они говорят, что это как мы потомки Авраама, поэтому мы, как потомки, должны получить благословение. 아이, 우리 아버지가 장로님이 난 당연히 복받는 거 아니야? Или бывает, что мой отец, он пресвитер, я должен обязательно получить 아, 우리 어머니 благословение. 아버지가 목사님이고 사모님이면 나는 당연히 뭐 축복받는 거 아니야? 그게 영적인 걸 혈연적으로 해석한 거거든요. Или, как говорится, мой отец, он пастор, и поэтому я должен получить благословение. Разве это и есть 아내가 критерий? 믿음이 좋으면 남편은 덤으로 1+1로 천국 갑니까? И как жена и муж 1+1 идут в 말이 안 рай. 되는 짓이죠. Это не подобно. 그러니까 이스라엘 사람들 그렇게 생각해요. 아브라함이 우리의 선조야, 조상이야. 그럼 우리도 그 덕으로
축복받을 거야라고 생각한 게 이 선민 사상이거든요. И элитизм — это те мысли, которые иудеи думали, что они потомки Авраама, поэтому они должны получить благословение. 세례 요한이 사실 복음을 좀 아는 사람이잖아요. И Иоанн Креститель был тем человеком, который знал 그래서 마태복음 Евангелие. 3장 9절에서 이렇게 얘기했어요. И от Матфея он сказал 야, так. 속으로 아브라함이 우리 조상이라고 그 가지고 긍지 가지고 자랑하지 말아라. И от Матфея 3 главы 9 стихе он сказал, что не нужно хвастаться, что ты потомок Авраама. 그렇게 후손을 만들 것 같으면 저 돌 가지고도 하나님은 아브라함 후손을 언제든지 만들 수 있어. И если иметь такие мысли, то и Бог может и из камня сделать. 그 얘기는 뭐죠? И о чем это говорит? 영적인 걸 육신적으로 해석하 그건 돌 같은 거야, 돌. 아무 가치도 없는 거야. Говорит, что нет никакой ценности, если духовное переводить по плотскому думать. 그래서 갈라디아 3장 7절에서 바울은 이렇게 얘기합니다. И поэтому от Галатам 3:7 Павел говорит так. 누가 진정한 아브라함의 자손이겠냐? И кто же самый настоящий потомок Авраама? 정말 복음을 안 믿음의 사람이 아브라함의 자손인 것이다. И человек, который верит, это и есть потомок Авраама. 영적인 걸 이해해야 그게 아브라함의 자손이지 육신적으로 이해해서 그게 아브라함 자손이겠냐? И понять только духовный мир, мы можем быть потомками Авраама. 어떤 면에서는요, 우린 구원은 아주 지극히 개인적인 겁니다. И в какой-то степени спасение — это отдельная 누구 вещь. 때문에 된다 이런 건 있을 수 없어요. Нету ничего такого, чтобы из-за кого-то спасение получать. 우리는 오직 그리스도로 인하여 구원받는 줄 믿습니다. Я верю, что мы только через Иисуса Христа получаем 그래서 спасение. 우리가요, 이런 믿음, 내가 진짜 하나님 앞에 단독자로 홀로 믿음의 고백이 분명히 해야 돼요. И мы должны исповедоваться перед Богом один на один. 잘못하면 이제 군중 심리의 신앙생활하면 곤란합니다. И будет неправильно, если мы будем думать о другом. 막 우리 집에 성경책도 있고 가끔 복음성가도 들리고 하고 나 천국 갈까? 이런 분위기 때문에 갈 거라고 착각하지 마세요. И не заблуждайтесь, если у вас дома много Библии или много книг прославления, вы 우리 пойдете в рай 엄마 из-за 아빠가 этого. 기도도 하고 교회도 나가니까 나도 우리 집도 어떻게 되겠지? 그거 상상도 하지 마세요. 돌 같은 겁니다. 그거. И даже не задумывайтесь о том, что даже если вы приходите в церковь, слушаете богослужение, из-за этого вы попадете в рай. 하나님 앞에 개인적으로 영적인 비밀을 알고 고백해야 돼요. И нужно один на один перед Богом встать и исповедоваться. 이제 이걸 예수님이 유대인들을 보니까 한심한 거예요. И смотря на это, Бог, смотря на иудеев, разочаровался. 그러니까 예수님이 유대인을 볼 때요, 그냥 정말 열매라는 것은 절대 열릴 수 없는 잎사귀만 풍성한 아주 쓸데없는 그 신앙생활하는 걸 보면 한심했던 거죠. И Бог разочаровался, смотря на иудеев, потому что они все утеряли. 그러니까 당연히 형식주의적인 신앙이 나올 수밖에 없어요. И поэтому нет ничего подобного, чтобы после этого формализм 형식주의가 был. 뭔지 아세요? Знаете вы, что такое формализм? 실적에 사람에게 보이려고 하는 신앙생활입니다. И это верующий образ жизни, который, чтобы показывать людям свои дела. 신앙생활하는데 사람들에게 인정받는 거예요. И когда ведете верующий образ жизни, делайте так, чтобы получить признание от людей. 뭐 누가 진짜 믿음 좋대. 저 사람 신앙이 있어. 그런 소리에 만족하지 하나님이 나를 뭐라고 할까? 여긴 관심 없는 거예요. И нет интереса, что же Бог думает обо мне, а интерес только, что же, как же люди будут меня оценивать. 그러니까 유대인들이 기도를 어디서 한 줄 아세요? И знаете ли вы, откуда взяли иудеи молитву? 마태복음 6장 5절에 보니까 사거리에서 사람들 다 보는 데서 거기서 두 손 들고 기도했다니까. И от Матфея 6 глава в 5 стихе это говорится. 나 이렇게 기도하는 사람이야. 좀 알아줘. 이러면 이거 전부 다 정말 껍데기만 가지고 있는 거지. И они поднимали обе руки, молились, что думали, что это 그래서 имеет 바울이 все. 디모데후서 3장 5절에서 이렇게 얘기했어요. И поэтому 2 Петра 1:8 Павел сказал так. 경건의 모양만 갖췄지 경건의 능력은 하나도 모르는 자들이구나. Говорится, что вроде бы в облике имеют все, но на самом деле внутри нету ничего подобного. 이래서 사실 예수님은 이 유대인을 보고 너희는 열매를 영원히 맺을 수 없어 그런 거예요. И поэтому Иисус, Бог, смотря на иудеев, сказал, что вы никогда не сможете плоды получить. 베드로후서 1장 8절에 예수님이 이렇게 얘기합니다. И даже 2 Петра Бог говорит так. 우리 주 예수 그리스도를 아는 일에 게으르지 않아야 열매를 얻게 되는 것이다. 이렇게 나와요. Говорится, что если вы не будете лениться в познавании Иисуса Христа, только так вы можете получить плоды. 우리의 열매는 어디서부터 시작될까요? И откуда же начинаются наши плоды? 예수 그리스도를 아는 일에 집중할 때. Нужно сконцентрироваться на том, чтобы познать Иисуса 예수 그리스도 Христа. 아는 일을 게으르면 열매 맺을 수 없다는 거예요. Говорится, что если лениться в познании Иисуса Христа, то невозможно достичь. 여러분 우리가 진짜 복음의 축복을 날마다 누리는 신앙 되기를 주의 이름 축원합니다. И меня Господь, чтобы мы всегда получали благословение через 그래야 нашу 어떤 веру. 열매가 일어나죠? И тогда какие же плоды произойдут? 우리에게요, 막 행복, 감사, 화평, 인내, 양선 이런 성령의 열매가 진짜 복음 아는 사람에게 열리는 거예요. И духовные плоды придут только тому человеку, который имеет Евангелие. 여러분 내게 참 감사가 없고 평화가 없다. 그건 복음이
깊이 있게 이해 안 돼서 그런 거예요. Если у меня нет настоящей благодарности и настоящего покоя, то значит я еще не понял Евангелие. 갈라디아서 5장 22절 이런 말씀 있죠. И даже от Галатам 5 главе есть такое 우리가 слово. 그리스도를 깊이 알면 알수록 열리는 열매입니다. И с того момента, каждый раз, когда мы познаем Христа, мы получаем плоды. 사랑과 희락과 화평과 온유와 자비와 양성과 충성과 절제니라 이렇게 나와요. Говорится, что через познание Иисуса Христа мы будем 여러분 иметь все. 이게 언제 나오는 건지 아세요? И знаете ли, когда это выходит? 그리스도를 알면 알수록 그 깊이 속에 들어가야 나오는 열매들이에요. И с каждым разом, когда вы познаете глубоко Христа, то только так плоды будут. 그리스도를 모르면요 만족이 없어요. И если не знать Христа, то и нет удовольствия. 결핍 상태에서는 어떻게 희락과 화평과 참음과 자비와 양선이 나오겠어요. И если такое состояние, то в каком же покое мы будем? 그리고 진정한 열매는 뭐겠습니까? И в чем же, что же такое настоящие 내가 плоды? 구원받으며 또 다른 영혼을 살리는 그 열매를. Говорится о том плоде, то, что я получил спасение, и другой 그래서 человек тоже получит 유대인은 спасение. 그렇게 신앙생활을 했음에도 한 사람도 살릴 수 없는 자들이었다라는 거예요. И говорится, что иудеи были теми людьми, даже которые они не смогли даже одного человека 그래서 спасти. 예수님이 유대인을 향해 이렇게 얘기했어요. И поэтому Иисус, смотря на иудеев, сказал так. 겉은 화려한 그 막 치장을 했는데 그 속은 무덤 같구나. Говорится, что снаружи вы выглядите очень богато, но внутри вы все 그리고 гнилые. 또 재미난 얘기했어요. И еще он сказал интересное слово, 너는 보지 못하는 장님이다라는 거예요. что ты имеешь такое недостаточно, то, что ты не можешь 근데 видеть. 사람들을 이끌고 가는데 또 장님이 또 다른 사람을 끌고 가면서 다 웅덩이에 빠뜨리고 있다. Бывает, что один человек одного берет, и они вместе падают в яму. 절대로 열매 맺을 수 없는 사람들이라는 거죠. И говорится, что это те люди, которые никогда не получат плоды. 그런데 초대교회는 어떻습니까? Но какие же были верующие ранней церкви? 사실 초대교회는요, 진짜 우리가 겉으로 보면 정말 부족한 사람들이었는데 어마어마한 열매를 맺은 사람들. И по правде верующие ранней церкви это те люди, которые были недостаточны в облике, но это те люди, которые совершили 어느 большое 정도 열매를 дело. 맺었냐? 산을 들어서 바다를 메꿀 만큼 산을 들어서 바다 던질 만한 열매를 맺은 사람들이 초대교회예요. И какие же они получили плоды? То, что они смогли отдвинуть даже море и 여러분 горы. 21절에 한번 보세요. И 20 стих. 산을 들어 바다에 던지라 하셔도 될 것이다 이렇게 나오거든요. Говорится, даже если они захотят свернуть море и горы, они могут. 그래서 여러분 생각해보세요. 산을 들어가지고 바다 던진다는 게 가능한 일이에요? 불가능한 일이에요? И разве это возможно двигать? 그게 불가능한 일이거든요. Это невозможное дело. 절대 불가능한 일을 초대교회 성도들은 해냈다는 거예요. Говорится, что верующие ранней церкви сделали то, что было абсолютно невозможным. 마가다락방에 모였던 초대교회 성도들에게요. 유대인 전체로 말하면 0.01%도 안 되는 사람들이에요. И люди, которые собрались на горнице Марка, это те люди, которые входили в 0,1% людей. 유대인은 그때 99.9%가 유대인이었어요. И 99% составляло из иудеев. 그들은 예수님을 이단자로 십자가에 매달았고 그를 믿는 사람들은 전부 다 지금 죽이려고 할 때였습니다. И было в то время, когда они распяли креста на Христе и назвали его ересью. 자, 사도행전 4장 17절로 18절에 보니까 너희는 예수의 이름을 누구에게도 말하지도 말고 가르치지도 말라고 아주 협박할 때예요. И даже от Деяния 4 глава 17-8, они даже угрожали учеников, чтобы они не говорили об Иисусе Христе. 사도행전 5장 18절에 보니까 사도들을 잡아다 감옥에다 다 집어넣을 때입니다. И даже от Деяния 5:18 они собрали всех апостолов и закрыли в темницу. 사도행전 7장 58절로 60절에 보니까 스데반 같은 전도자들을 돌로 즉결 심판에 죽이는 때였어요. И даже от Деяния 7:58 говорится, учеников, как Стефан, они забивали камнями и убивали. 사도행전 8장 3절에 보니까 교회를 잔멸하려고 아주 그냥 공문서를 가지고 다니고 있는 사람들이 있을 때였어요. И даже от Деяния 8:3 они даже гнали многие церкви. 이런 상황은요, 거대한 산 같은 문제가 있는 거예요. И такие проблемы, которые подобно горам. 초대교회 성도들이 볼 때, 초대교회 그 상황에서 볼 때요, 그 유대교회의 그 핍박이나 이것은 거대한 산인 거예요. И верующие ранней церкви, когда смотрели на такие проблемы, это было подобно горам. 근데 그때 주님은 이 초대교회 성도들에게 이런 미션을 줍니다. Но в то время Бог дал миссию верующим ранней церкви. 저 산을 없애버리라 이런 얘기예요. Господь им сказал, чтобы они убрали эту гору. 뭐냐? 저들에게 가서 복음을 전하라는 거예요. Что он имел в виду, чтобы они шли и возвещали об 어디서부터요? Евангелии? 가장 핍박이 심한 예루살렘에서부터 유대 땅, 사마리아,
온 세상에 가서 이 복음을 다 전해버리라는 거예요. И Бог сказал им, чтобы, начиная от Иерусалима, Иудеи и Самарии до края земли, чтобы они возвещали только 저 Евангелие. 산이 없어질 거라는 거예요. Говорится, что только тогда эта гора 그 исчезнет. 거대한 산이 바다에다 집어 넣는 것처럼 없어질 거라는 거예요. И говорится, что как горы выбросить в море, также проблемы исчезнут. 초대교회 성도들은요, 그 하나님의 약속의 말씀을 믿고 시작합니다. И верующие ранние церкви, они верили в Божьи обещания и начали. 여러분 잘 알고 있잖아요. 이 빌립보서 1장 20절로 21절을 보니까 И вы очень хорошо знаете от Филиппийцам 1, 20, 이게 이제 21. 바울의 고백이면서 초대교회 성도들의 고백과 같은 거예요. И это исповедь Павла и также исповедь верующей 나는 ранней церкви. 살든지 죽든지 그리스도를 위해서 난 살겠다. Даже если я умру или буду жить, я буду жить ради Христа. 내가 사는 이유도 그리스도 때문에 산다면 나는 그리스도 때문에 죽는다. 나는 이거 기쁘게 생각하고 유익하게 생각하고 난 이 길을 가겠다. Или даже если причина, если я буду жить ради Христа, то даже если я умру или буду жить, я буду рад. 모든 세상은 절대 불가능이라고 하는데 우리는 이것에 난 도전한다. 이것이 초대교회 성도들의 고백이었습니다. И исповедью верующими ранней церкви было то, что люди думали, что это невозможно, но они бросали вызов к этому невозможному. 그들이 예루살렘에서 대역사를 이룹니다. И они сделали большое дело в Иерусалиме. 사도행전 8장 4절 8절 보니까 사마리아를 변화시킵니다. И также от деяния можно посмотреть, что они изменили Самарию. 사도행전 11장 19절로 26절에 보니까 안디옥을 변화시킵니다. И также от деяния 11, 19, 26, они даже изменили Антиохию. 사도행전 16장 11절로 34절 보니까 빌립보를 변화시킵니다. И также от деяния 16 глава с 1 по 34 стих, даже Филипп. 사도행전 17장 1절로 9절 보니까 데살로니가를 변화시킵니다. И также они даже изменили Фессалоники. 사도행전 17장 10절로 34절 보니까 베레와 아덴을 변화시킵니다. И также от деяния 17, 10 по 34 они даже изменили 사도행전 18장 Берию. 1절로 11절 보니까 고린도를 변화시킵니다. Или даже они изменили Коринду. 사도행전 19장 1절로 41절에 보니까 에베소를 변화시킵니다. И также они изменили Эфес. 그들은 그렇게 세계를 변화시켜 갑니다. И это те люди, которые изменяли этот мир. 산을 들어서 바다를 메꾸는 사역을 한 거죠. Они делают такое служение, то, что они взяли гору и выбросили в 아무도 море. 이들을 반기지도 않고 이들을 핍박하는 그때에 이들은 이 언약 잡고 도전한 겁니다. И никто им был тогда не был рад, но тогда они хоть за завет, они бросали 가는 вызов. 곳곳마다 제자를 세우고 가는 곳곳마다 교회를 세웁니다. И куда бы они ни шли, они ставили учеников, и куда бы они ни шли, они ставили церквя. 최종적으로요 로마를 변화시킵니다. И в заключение они изменили Рим. 그때 당시 이스라엘의 입장에서 로마 제국은요 그야말로 거대한 에레베트 산 같은 그런 거대한 산인 거예요. И в то время для Иерусалима Рим был как гора Эверест, 이게 подобно. 상상도 안 되는 거예요. Они даже подумать не 근데 могли. 바울은 이렇게 얘기합니다. Но Павел сказал так: 난 로마도 가야 할 것이다. я должен увидеть Рим. 나는 가이사 앞에 설 것이다. Я предстану перед Кесарем. 그래서 하나님이 바울에게 이렇게 И 얘기합니다. поэтому Бог сказал Павлу так, 사도행전 28장 24절에서 Деяние 19. 바울아 두려워 말라. 너는 가이사 앞에 서게 될 것이다. Павел, не бойся, ты должен предстать перед Кесарем. 저 로마라는 산이 너로 인하여 없어질 것이다. Что гора, как Рим, через тебя он исчезнет. 실제로요. 바울이 복음 전한 이후에 313년 이후에 로마는 기독교로 국가로 바뀌었습니다. И после 313 лет после служения Павла Рим 시간은 한 300년 стала страной 걸렸지만 христианской. 산이 없어진 거지요. И говорится, что гора, которая там была, она исчезла. 이게 믿음의 역사라는 거예요. Говорится, что это действие веры. 여러분, 이런 산을 옮기는 능력이 어디서 올까요? И откуда же приходят такие силы, которые могут двинуть даже горы? 하나님의 절대 주권을 믿는 믿음에서 오는 줄로 믿습니다. И я верю, что исходит из того веры, который верит в Божий 여러분, абсолютный суверенитет. 하늘과 땅의 모든 권세를 가진 그분의 능력을 믿을 때 되는 거예요. И получится только тогда, когда вы будете верить в того, который имеет власть на небе и на земле. 바울이 초대교회 성도들에게 이렇게 외칩니다. И Павел восклицал верующим ранней церкви так: 두려워하지 말라. не бойтесь 염려도 하지 말라. и даже не устрашайтесь, 내게 능력 주시는 자 안에서 할 수 있느니라. что все вы можете в укрепляющем Господе. 여러분, 주님이 내게 능력을 주시면 가능한 겁니다. И если Бог даст мне силы, то это возможно. 홍해도 갈랐고 여리고성도 무너뜨린 그분이 나와 함께하면 되는 거예요. И если даже Красное море открылось, и даже стена Ерихона разрушилась, тот, который это все 두 сделал вместе со 번째는 мной. 말씀의 능력을 믿을 때 되어집니다. И во-вторых, когда мы начинаем верить в Божие 여러분, Слово. 말씀은 살아있고 운동력이 있어요. Слово, оно живое и действенно. 하나님의 말씀을 이길 자가 없습니다. И нету никого, который бы мог победить. 하나님의 말씀이야말로 최고의
힘을 가지고 있는 거예요. И Божье Слово имеет наибольшую силу. 마태복음 8장 5절에 백부장이 이렇게 얘기합니다. И от Матфея сотник говорит 내 так, 하인은 중풍병에 걸렸습니다. что моя слуга, она заболела смертельной 주님이 그냥 болезнью. 여기서 말씀만 해주십시오. Господь, вы только скажите одно 내 слово, 하인의 중풍병은 낫게 될 겁니다. и тогда слуга моя исцелится. 야, 말씀의 능력을 이 백부장 같이 믿은 사람이 없었어요. И нету такого другого, который бы как сотник бы верил бы в 백부장이 Божье 믿는 Слово. 순간 하나님의 말씀을 예수님의 말씀을 붙잡고 믿는 순간 하인이 일어났다. И с того момента, когда сотник поверил в силу Христа, тогда слуга 그때 исцелилась. 예수님이 이렇게 얘기합니다. Тогда Иисус сказал так, 내가 유대인 중에 이렇게 믿음 좋은 사람 내가 본 적이 없다. я еще не видел внутри из иудеев того человека, у которого была бы хорошая вера. 여러분, 말씀의 능력을 믿을 때 산을 옮기는 역사가 일어날 줄 믿습니다. Я верю, что когда вы начинаете верить в Божью силу, то вы можете 마태복음 двинуть горы. 15장 20절에 가나안 여자의 이야기 나옵니다. И также выходит рассказ от Матфея о женщине, 귀신 들린 여종을 딸을 살리기 위해서 주님 앞에 나와서 막 간절히 말씀하잖아요. и женщина из Ханани, она молилась, чтобы из ее дочери бесы 주님 вышли. 내게 부시럭이라도 주신다면 그것이 우리 딸을 살릴 것입니다. И она сказала: Господу, если вы скажете одно только слово. 주님이요 그 여인의 믿음을 보고 그래 네 딸이 나으리라. И тогда Господь, смотря на веру этой женщины, сказал, что твоя дочь исцелилась. 말씀의 능력을 믿는 믿음을 가질 때 산이 옮겨지는 역사가 일어날 줄로 믿습니다. И я верю, что когда вы начинаете верить в слово, которое имеет силу, то тогда вы сможете нести за собой 세 предназначение. 번째는 기도의 능력을 믿으시기 바랍니다. И в-третьих, я желаю, чтобы вы верили в силу 여러분이 молитвы. 언약 잡고요 기도의 능력 속에 들어가면 산이 옮기는 역사가 일어납니다. И когда вы уходите за завет и вы будете молиться, я верю, что будет такое действие, которое вы можете 오늘 даже двинуть горы. 22절에 뭐라고 얘기하죠? И что сегодня в 22 стихе 너희가 говорится? 기도할 때 무엇이든지 믿고 구하는 것은 다 받으리라. Что когда вы молитесь, и ни о чем бы вы не просили, все будет вам дано. 산을 옮기는 역사가 이 기도의 능력 속에 들어가면 된다는 거예요. Кажется, что внутри силы молитвы есть сила, которая может двинуть горы. 여러분 출애굽기 17장 8절로 16절 이런 말씀이 나옵니다. И та же книга Исхода говорится так. 느비딤에서 아멜렉과 전쟁이 일어났어요. И это когда война произошла. 그때 아론과 훌이 모세 양쪽 팔을 들고 기도할 때 그 전쟁이 승리합니다. И тогда, когда Аарон молился, тогда они выиграли. 그래서 이 기도가 멈추면 아멜렉이 이기고 기도가 시작되면 이스라엘이 이기고 기도의 능력을 보여준 사건이에요. И это событие, которое показало силу молитвы, когда они молились, война останавливалась. 열왕기하 19장 14절로 19절 이런 말씀이 있습니다. И даже первая книга Царств, 12 главе говорится так. 아수르의 산헤드림이 이스라엘을 침공해 들어왔어요. Когда войско Ассирия захватило, 처음에 히스기야 왕은요 이거를 어떻게 감당이 안 되니까 두려워 떨었어요. когда царь Хизикия, он не знал, как это все сделать. 그래서 처음에 뇌물을 보냈어요. И тогда он отправил своих 근데 слуг. 산헤들이 야 그 뇌물 필요 없어 너희 나라 자체를 가지면 돼 이렇게 나왔어요. И тогда было, что страну, возможно, было бы. 산헤 이 히스기야 왕이 너무 두려워가지고 애굽에 사람을 보냅니다. И так как этот царь побоялся, он отправил людей в Египет, 우리를 좀 이 적으로부터 지켜주세요. чтобы они охраняли от врагов их. 그랬더니 애굽에서 뭐라고 하냐면 야 우리가 왜 니네 싸움에 우리가 왜 개입하냐? 그럼 안 오는 거예요. И тогда Египет им сказал войско, что почему же мы должны вас охранять от ваших врагов? 히스기야 왕은 이제 망하게 된 거예요. И этот царь, он разрушился. 그때 히스기야 왕은 하나님 앞에 기도합니다. И тогда он перед Богом молился так. 하나님께 간절하게 기도해요. И он очень глубоко молился Богу. 그날 밤 18만 5천의 그 적군들이 다 몰살해 버리는 거예요. И в ту же ночь, в одну же ночь, больше чем 100 тысяч войск, они все 우리가 умерли. 기도할 때 산이 옮겨지는 역사가 일어날 줄 И я 믿습니다. верю, что когда мы молимся, произойдут такие действия, которые, возможно, двинут даже 사도행전 горы. 12장 5절에 이런 약속, 이런 사건이 있어요. И даже от Деяния 12.5 есть такое слово. 그렇게 그 유대인이 기독교인을 핍박할 때입니다. Это когда иудеи, они гнали христиан. 야고보는 순교당하고 사도들은 감옥에 갇히고 이런 때였습니다. Было в то время, когда апостолы, они попадали в темницы, и ученики 그날 умирали. 밤 성도들이 모여 기도했는데 감옥문이 열리고 베드로가 나오고 헤롯이 벌레 맞아 죽었습니다. И в то время, когда двери темницы открылись, все ученики вышли на свободу, и когда царь умер из одного случая. 여러분 하나님의 능력을 믿는 믿음, 말씀의 능력을 믿는 믿음, 기도의 능력을 믿는 믿음을 가질 때 산이 옮기는 역사가 일어날 줄로 И 믿습니다. я верю, что когда вы начинаете верить в Божие живое Слово и хватите за силу молитвы, только тогда вы можете 말씀을 двинуть даже горы. 맺습니다. Я дам заключение. 여러분 우리는 세 가지를 최고로 붙잡고 결단할 수 있기를 바랍니다. Я желаю, чтобы мы ухватили за 3 вещи и смогли идти по этому. 첫째가 뭐냐? 최고로 기도를 많이 하는 사람이 되겠다. 이렇게 한번 결단을 해보세요. Попробуйте сделать такой заключение, что я стану наилучшим человеком молитвы.
최고로 나는 예배를 잘 드리는 사람이 되겠다. Я стану 한번 결단해 보세요. наилучшим человеком, который будет давать богослужение. 여러분, 뭐 누구 때문에 예배드리고 뭐 눈치 보고 이럴 필요 없습니다. 내 안에 인생의 산을 옮겨야 되지 않겠습니까? И не нужно ради кого-то приходить на это служение, нужно внутри вас двинуть гору. 우리 앞에 산을 옮기는 역사가 어떻게 일어나겠습니까? И какие же действия произойдут? 하나님의 능력을 믿지 않으면요, 그 앞에서 다 절망합니다. И если не верят в Божью силу, то перед этим все разочаруются. 이스라엘 백성이 홍해 앞에서 다 죽겠다고 난리쳤어요. И израильский народ перед Красным морем, когда они стали сказать, что они все погибнут. 딱 한 사람만 아무렇지도 않았어요. И только один человек, он ничего не 하나님의 делал. 능력을 믿고 하나님의 약속의 말씀을 믿고 하나님의 기도의 능력을 믿었던 모세만 그 홍해를 건널 수 있었어요. И только Моисей смог пройти через Красное море, который верил в Божью силу. 그래서 나는 최고로 예배를 성공하고 최고로 기도를 많이 하는 성도가 되겠다고 결단할 수 있기를 바랍니다. Я желаю, что вы смогли поставить заключить, что вы станете наилучшим человеком молитвы и наилучшим человеком. 그리고 두 번째는 최고로 전도 운동을 잘하는 사람이 되겠다고 결단하세요. И во-вторых, нужно такое заключить, что я стану наилучшим человеком проповедования. 여러분 최고로 전도 운동에 여러분이 헌신하는 사람이 되기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы стали людьми, которые будете служить. 그래서 내가 만나는 모든 사람은 난 살리겠다. И нужно сделать такое, что я буду оживотворять всех людей, кого я встречу. 그래서 5기초의 시스템을 현장에 난 반드시 세우겠다. 이런 결단을 한번 해보세요. И попробуйте сделать такое, что на моей месте я поставлю 5 систем. 산을 옮기는 역사가 일어날 줄로 믿습니다. Я верю, что тогда произойдут действия, которые могут двинуть 세 горы. 번째는요. 최고로 헌금을 많이 하는 헌신하는 것에 내가 최고가 되겠다고 한번 결단해보세요. И в-третьих, попробуйте поставить заключить, что я стану человеком, который будет много приносить 내가 낸 пожертвования. 헌금만으로도 우리 교회와 지역 교회들이 살아날 수 있는 역사를 나는 체험하겠다고 한번 붙잡아 보세요. Попробуйте говорить за то, что через мои пожертвования будет жить одна церковь, одна страна. 기도에 돌이 듭니까? И разве молитва это камень? 기도하는데 무슨 한계가 있겠습니까? 하세요. Молитесь, у молитвы нету границ. 아예 생각을 안 하니까 아예 그런 기도도 안 하잖아요. И так как нету ни одной мысли, поэтому и даже люди не 내가 낸 молятся. 11조만으로도 우리 교회가 유지되고 지역 교회들이 살아날 수 있도록 난 그 일에 헌신하는 사람이 되겠다고 한번 기도해 보세요. Попробуйте молиться, что из-за моей одной десятины будет жить один регион, одна страна. 하나님이 여러분에게 어떤 산업의 문들을 경제 문을 열어가는지를 체험해 봐야 될 거 И 아니에요. нужно испытать на себе то, что как же Бог будет вам открывать ваши двери, ваши 내가 난 бизнесе. 헌금만으로도 충분히 5들이 있는 교회 플랫폼을 만들겠다. 한번 기도할 수 있기 바랍니다. Я желаю, что вы один раз помолитесь за то, что из-за вашего пожертвования вы можете построить церковь, у 근데 которой есть 의외로요. 5 систем. 우리가 기도가 안 돼요. Но если рассмотреть так, то у нас молитва не 요셉처럼 해와 달이 получается. 별이 내게 절한다. 이런 생각 자체가 안 들어요. И даже мы не думаем, как Иосиф, то, что луна и солнце 그 поклонилось 말을 ему. 들었던 형들은 부러워하고 질투만 했지. 그럼 내가 그 기도해야지. 이런 생각 자체를 안 해요. И даже братья, когда услышали сон Иосифа, они не сказали, что они будут молиться, они не поверили. 차이는 딱 하나예요. Есть только одна разница, 나는 그렇게 안 될 거라는 거예요. что у меня так не 난 получится. 그렇게 할 수 없다고는 확신이 있기 때문에 그런 기도를 절대 안 하는 거예요. Потому что не мы за то, что у них есть уверенность, что они не могут это 할 수 сделать. 있다면 왜 그런 기도하는 거를 못 하겠습니까? Почему же, если он будет думать, если он сможет, он же будет 사실 молиться? 다윗은요 목동일 때 난 이스라엘 왕이 될 것이라는 생각을 했어요. И по правде, Давид, когда еще был пастухом, он думал, что он станет 여러분 царем. 누가 와서 넌 왕이 될 거야 이 말을 했다고 그 마음이 언약으로 잡힙니까? Разве не потому, что кто-то ему пришел и сказал, что ты станешь царем? 절대 될 수 없다고 믿는 사람은 그 얘기하면요 말한 사람을 비웃습니다. 아 이거 말도 안 돼. 어디서 헛소리하고 와 이럽니다. И какой бы человек ни говорил, что ты станешь царем, но если бы он не поверил, он бы не смог стать царем. 안 믿어지면 언약으로 안 잡으면 기도도 안 돼요. И если не поверит, то и не будет молиться, и даже не 한번 잡아보세요. ухватится за 하나님이 завет. 어떻게 역사하는지. Попробуйте помолиться, как же Бог будет действовать. 그래서 237 전 세계 살리는 열매 맺는 전도자가 돼야 할 줄로 믿습니다. Я верю, что вы станете благовестниками, которые будете иметь плоды 우리 207 стран. 렘넌트들은 무궁무진한 미래가 있는데 꿈을 가져야 돼요. И у наших ремнантов большое будущее, поэтому они должны иметь мечту. 언약을 가지세요. Имейте за собой завет. 우리도 모르게 이런 생각, 누군가 하겠지. И сами не осознанно говорим, у кого-то 그 생각에 получится. 아예 내가 아니면 누가 할 거야. И мы думаем, что другой человек будет делать это. 아닙니다. 하나님은 여러분을 원하시는 거예요. Это не так Бог хочет, чтобы вы один 하나님은 человек. 나를 부르기를 원하지 누군가를 생각하기를 원하지 않아요. И Бог не хочет, чтобы мы думали о ком-то, Он хочет, чтобы мы думали обо мне. 하나님이 이사야에게 말합니다. 누가 나를 위해서 갈고 이거 누구 놓고 얘기한 거 이사야 앞 놓고 얘기해. 누가 나를 위해 갈고 이렇게 얘기하거든요. И Бог говорит Исаия, что кто же ради меня пойдет? 그때 이사야가 저 이웃집에 김씨 이렇게 얘기해 보세요. И попробуйте, если бы Исаия сказал бы, сосед по имени Ким 말이 пойдет. 됩니까? 이사야 그러지만 주여 나를 보내소서. Исаия сказал, Господь, отправь меня. 내가 그 응답의 주인공이 되겠습니다. Я стану героем этого ответа. 오늘 여러분 237을 살리는 열매의 주인공 여러분이 되기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы стали сегодня героями получения плодов.
그래서 여러분 안에 있는 불신앙이 딱 끊기고 믿음이 선택되어지고 붙잡아지는 날이 되기를 주의 이름으로 축원합니다. И мне Господь, чтобы ваше неверие внутри вас сокрушилось и стало 기도하겠습니다. верою. 하나님 Помолимся. 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 오늘 또 주의 말씀으로 우리에게 하나님의 놀라운 비밀과 능력을 확인하게 하심을 감사합니다. Благодарим Тебя, что через Твое Слово мы смогли проверить 오늘 이 Божью 언약의 тайну. 말씀 굳게 붙잡고 정말 이 시대 237을 살리는 주역으로 영적 서밋으로 응답받게 하옵소서. И дай нам сегодня получить ответы духовного саммита и пусть благословения. 영적인 대사, 영적인 의사, 영적인 파수꾼의 주인공이 되게 하옵소서. И дай нам героями духовного стража, духовного врача и духовного посла. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Имя Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.